Сегодня мы обратимся к легенде, в которой страх проникает в самое нутро. Мы говорим о Эль-Сибльоне, свистящем призраке. Это не просто дух, а порождение колониальной Венесуэлы. Тень, рожденная на бескрайних равнинах Льянос. Его появление предваряет звук, полный парадокса. Запомните, если свист раздается рядом, он далеко. Но если он доносится еле слышно, будто издалека, будьте осторожны. Возможно, он уже стоит у вас за спиной. Чтобы понять эту сущность, нужно перенестись в 17 век, на венесуэльский Ильянос. Представьте себе дикую, необузданную землю, место крайностей, жестокой засухи и проливных дождей. Особенно в мае. Это его месяц. Жизнь здесь вращалась вокруг скота. А местные льянерос, скотоводы, были суровыми и полными суеверий. В этом жестоком мире, где законы образования почти отсутствовали, устное предание значило все. Легенды. Этот причудливый сплав индейских, испанских и африканских верований были не просто сказками. Они служили формой социального контроля, подкрепленного сверхъестественным ужасом. И на этой сцене появляется наш главный герой. Избалованный и жестокий юноша, которого иногда звали Хуан Илария. Говорят, однажды ему захотелось свежины оленя, и он приказал отцу добыть ее. Отец вернулся ни с чем. В ярости сын совершил немыслимое. Он убил собственного отца. Но ужас на этом не заканчивается. Он принес внутренности своей матери и потребовал приготовить их. Не сказав, что это, женщина заподозрила неладное, почуяв странный запах и не найдя мужа. Вскоре открыла для себя ужасающую правду. Тогда в дело вступил дед, потрясенный сыноубийством. Он совершил суд жестокий и символичный. Он привязал юношу к столбу и высек его до тех пор, пока спина не превратилась в кровавое месиво. Чтобы усугубить страдания, он втер в раны жгучий перец или, согласно иным версиям, крепкий алкоголь, а затем произнес проклятие. Он обрек его на вечные скитания с мешком костей отца за плечами, вечно преследуемого свирепой, бешеной собакой. Каждая часть этого наказания глубоко символична. Физическая боль за совершенное насилие, жжение от перца за его неконтролируемую ярость. Собака — это его пороки, его вина, что будет преследовать его вечно. А кости — это постоянное, мрачное напоминание о страшном преступлении. Это жесткий, народный урок о последствиях. Из этого проклятия и родился Эль-Сибльон. Его описывают как высокий, тощий силуэт, часто в широкополой шляпе, всегда с мешком костей. Некоторые говорят, что теперь это кости его новых жертв. Его присутствие выдает тот самый леденящий душу свист. Свидетели утверждают, что он похож на музыкальную гамму. Да, ре, ми, фа, соль, ля, си.
Иногда можно услышать и зловещий стук костей в его мешке. Во-первых, о том, насколько глубоко легенда укоренена в своей родной культуре. А во-вторых, о всеобщей силе определенных историй ужасов. Тех, что затрагивают наши самые глубинные страхи. Тьму, вину, вечное наказание, нарушение запретов. Эти страхи легко путешествуют. Они адаптируются. В конечном счете, Эль Сибльон не просто призрак. Он — зеркало, отражение истории, культуры и глубочайших страхов региона Льянос. Легенды — это живая память. Это эхо прошлого, что мощно отзывается в настоящем. И в качестве финальной мысли задумайтесь о самом ландшафте. Бескрайних, подавляющих, порой враждебных равнинах. Эти равнины — не просто фон. Они активно формируют страхи, которые мы носим в себе. И истории, которые мы должны рассказывать. Возможно, в тщетной попытке осмыслить необъятную, незнакомую тьму, что окружает нас. Ведь природа не спрашивает о наших чувствах. Она просто есть. И ее древние тени длиннее, чем нам кажется.